В настоящее время, все автошколы приведены в более-менее хорошее состояние. Минузбек Евкуров провел встречу с руководителем регионального отделения ДОСААФ России Русланом Гагиевым. О чем говорили на встрече, расскажем в выпуске. Сейчас мы в сотрудничестве с вашим местным музеем решили записать серию интервью с очевидцами депортации. Воспоминания людей, через чьи судьбы прошли репрессии. Проект «Мой ГУЛАГ» собирает уникальный архив. По санитарно-химическим, по микробиологическим показателям в целом по республике у нас качество воды за последние несколько лет улучшилось практически на 10-12%. Ингушская питьевая вода прошла все экспертизы и вошла в рейтинг самой чистой. Заповедники являются гарантами жизни на Земле. Берегите флору и фауну. Сегодня в России отмечают День заповедников и национальных парков. Потенциал есть, интеллект у наших детей развит хорошо. Самое главное, чтобы у них было и стремление участвовать. Школьники проверят свои знания. Региональный этап Всероссийской школьной олимпиады стартовал в Карабулаке. На канале Ингушетия Новости 24. Добрый вечер. Минузбек Евкуров провел рабочую встречу с руководителем Ингушского регионального отделения ДОСААФ России Русланом Гагиевым. В ходе встречи глава Ингушетии и руководитель отделения ДОСААФ обсудили вопросы технического и финансового обеспечения организации. Руководитель ДОСААФ поделился, что при создании определенных условий в будущем ДОСААФ России получает юноармейский молодежный центр военно-патриотического воспитания, в котором будут готовить не только водителей категории А, Б, С, Д, Е для вооруженных сил и для народных нужд Российской Федерации, но и целенаправленно заниматься подготовкой старшеклассников, курсантов, готовых связать свою судьбу с военной службой, которая поможет при поступлении в элитные военные учреждения Министерства обороны Российской Федерации, а также в высшие учебные заведения МВД России, так как на территории имеется спортивный городок, плац и тир. Глава выразил уверенность, что ДОСААФ продолжит реализовывать намеченные планы по патриотическому воспитанию молодого поколения. В настоящее время все автошколы приведены в более-менее хорошее состояние. Выпускаем специалистов по ВУСу. К сожалению, на сегодняшний день нам по плану только 70 человек выдано. Но мы подали заявку в Южный военный округ, чтобы нам увеличили это количество. Планируем также расширить перечень ВУЗ, то есть ВУЗ-100, чтобы мы у себя в Республике Ингушетия готовили, как мне сказали, хотя бы 30 наших ребят, которые бы могли в дальнейшем служить в элитных войсках Министерства обороны. Мы сейчас развиваем, мною закуплено оборудование, это компьютеры, это ноутбуки на 2 класса, которые мы сейчас будем открывать в Назрановском районе. Это класс подготовки водителей категории С и новое направление для автошколы, новое направление для Ингушского регионального отделения – это бухгалтерские курсы с системой 1С бухгалтерия. Тоже будем готовить здесь в Магасе, в автошколе. Очень серьезно работать, чтобы у нас аэроклуб, самолет, который вы забрали, Ан-2, если он не будет периодически летать, налет часов должен быть, то вы его загубите. Поэтому обратите внимание, чтобы аэроклуб у нас работал. Это одно. И второе, чтобы вместе с нашей федерацией по парашютному спорту переговорите, чтобы у нас проводились сборы по парашютному спорту. В том числе организовать желающих, вы пишите этот вопрос, желающих, кто хочет научиться прыгать. Пока я этого тоже не видел. Да. Есть 14-16 ребят, которые прыгают, а желающих просто пойти попрыгать, платные услуги в том числе.
Их тоже много, может быть, организует этот вопрос. И по отбору для поступления в высшие военно-учебные заведения. Посмотрите, у нас очень слабо идет работа, я уже там критиковал по этому поводу военкома. До 30 числа мне вместе с военкомом вам поручение придет, доложите, сколько людей вы планируете отобрать, сколько уже отобрали, прямо завтрашнего дня по школам пройтись. А вообще в классическом варианте вы должны сегодня работать в 9, 10, 11 классах по популяризации и по другим направлениям. В этом году было 25 лет подвига Асканова Суланбека. Ни одного летчика там не отобрали, там, или абитуриента в летное училище. Это, почему это так происходит, тоже не знаю. Поэтому поработайте. Надо отбирать теперь ребят в летное училище, в военно-морские училища, чтобы подводников, надводников там обучать. Инженерные войска, войска связи там, и другие такие. Продумать то, что ВДВ там и другие тоже надо. Но продумать вот по этим направлениям. Хорошо. Вопрос, касающийся перспектив развития бокса в республике, обсуждался сегодня на встрече главы Ингушетии Юнузбека Евкурова с олимпийским чемпионом 2008 года Рахимом Чахкиевым. Спортсмен проинформировал главу региона о том, что первая в Ингушетии школа бокса практически готова к сдаче в эксплуатацию. В данное время тренерский состав занят подготовкой церемонии открытия и формированием нескольких групп из числа перспективных ребят различных возрастных категорий. Это было приятно на душе. И говорили о зале, который вот-вот должен официально открыться. Вот, должен приложить, кажется, свое усердие, весь свой талант, опыт для того, чтобы поднять молодое поколение бойцов, вот, и чтобы они там могли тренироваться. Вот. Ну, это первые шаги, и зал нужно будет, и, наверное, привлечь и каких-то опытных тренеров, там, вот, специалистов тоже. Вот. А так, конечно же, готов возглавить, вот, и непосредственно тренерскую работу в том числе проводить, вот, и поднимать нашу молодежь, прививать им бойцовский дух. В ходе встречи глава региона поздравил заслуженного мастера спорта России, олимпийского чемпиона по боксу, чемпиона Европы среди профессионалов, экс-чемпиона мира по версии IBO, обладателя титула WBC Silver Рахима Чахкиева с 35-летием и пожелал крепкого здоровья, добра и благополучия. По словам Юнузбека Евкурова, Рахим Чахкиев – пример здорового образа жизни, силы духа для молодых ребят, которые стремятся заниматься спортом. Хотелось бы, чтобы больше было, но когда мы можем сегодня называть фамилии олимпийских чемпионов, там, докторов наук, там, академиков и вообще там людей, называть фамилии. Когда у нас есть, конечно, надо и приветствовать, и показывать. Ну и плюс это же пример для подрастающего поколения, чтобы они видели, смотрели. Ну и для вас самих, и для тебя, для других ребят, это тоже важно, почему у нас что-то делает, что-то, почему его не заметить. Это же нормально, наоборот, хорошо. Поэтому еще раз тебя поздравляю. Всего благ, здоровья. До выборов президента России осталось чуть больше 2 месяцев. Вся страна активно готовится к этому важному событию. Определяются составы комиссий и избирательные участки, которых в нашей республике будет 137. Также для избирателей будут созданы дополнительные удобства. Подробнее в материале нашего корреспондента. В преддверии выборов президента России, которые пройдут 18 марта в региональном избиркоме, приступили к начальному этапу подготовки. С местными властями активно ведется работа по информированию жителей о предстоящих выборах. Уже у нас в населенных пунктах довольно значительное число и баннеров размещено, и специальных растяжек с информацией о предстоящих выборах. Много изготовлено другой информационной продукции. Это плакаты, самоклейки, буклеты специальные. И, естественно, информирование избирателей, используя другие возможности социальных сетей, интернета, возможности тех электронных экранов, которые у нас есть в Назране и Магасе. Во время последних выборов в Ингушетии открыли 136 избирательных участков. В этом году их будет на 1 больше. Кроме них, к выборам президента страны в регионе готовятся еще 9 территориальных комиссий. Мы определили график проведения
кустовых семинаров, совещаний. То есть мы будем, руководство республиканской комиссии, будем выезжать в районы, города, собирать там представителей наших территориальных и участковых комиссий и проводить соответствующее обучение, конечным этапом которого является проведение специального тестирования и выдача соответствующего сертификата. Теперь каждый избиратель сможет проголосовать за кандидата в любом участке страны, где бы он ни находился, и вне зависимости от места регистрации. Для этого необходимо подать заявление в избирком как минимум за 5 дней до начала выборов. Это заявление можно будет написать не только в участковой или территориальной комиссии, но и в МФЦ. Как известно, у нас много многофункциональных центров по республике, их довольно значительное число. Они тоже подвязаны к этому процессу, нами заключено соответствующее с ними соглашение, и они будут принимать у избирателей эти заявления. Также избиратель может написать заявление и на портале госуслуг. Для удобства голосования будут использоваться и специальные передвижные ящики для немобильных жителей республики. Оборудовать избирательные участки кабинками, столами и всем необходимым инвентарем члены избиркома начнут за несколько дней до начала выборов. Мадина Пугоева, Хаваш Гойгов, Новости 24. С 1 января 2018 года проезд в общественном транспорте для пассажиров-льготников осуществляется при предъявлении месячного проездного билета. Правительством республики утвержден новый порядок оплаты проезда пенсионеров, тружеников тыла, ветеранов труда, реабилитированных и лиц, пострадавших от политических репрессий. Этот вопрос обсудили на совещании под председательством исполняющего обязанности премьер-министра Багаудина Аздоева. На встречу пригласили также представители Компромсвязи, Минтруда Ингушетии, Ингушавтотранса и руководство НТРК и ГТРК. Багаудин Аздоев отметил, что новые льготы используют далеко не все. Это связано с недоработкой ответственных лиц в информировании населения. Аздоев поручил оповестить пассажиров-льготников о новом порядке соцподдержки, довести информацию до жителей посредством СМИ, в частности, организовать цикл телевизионных передач с целью пошагового разъяснения о порядке выдачи льготных проездных билетов, а также оповещать на официальных порталах, в мечетях, сходах граждан. Получить билеты можно в отделениях соцзащиты населения по месту жительства. При себе необходимо иметь паспорт и документ, подтверждающий право на льготу. С какими проблемами сталкиваются жители Магаса? Этот вопрос обсуждался на совещании заместителя председателя правительства Ингушетии Хусена Зурабова с представителями Минздрава, Минобра и Минтруда региона. На совещание были приглашены директора школ, детских садов и жители Магаса. Такие встречи станут регулярными, они будут проводиться во всех муниципальных образованиях республики. Репортаж Заремы Евлоевой. Прежде чем сесть за стол переговоров, рабочая группа посетила в Магасе ряд социальных объектов. Зампред и министры выслушали, на что сетуют руководители школ и больниц, и теперь готовы обсудить эти вопросы с мэрией города. Сегодня, в частности, вот со стороны эндокринологического диспансера, была высказана просьба об организации расширения площадки для стоянки автотранспорта тех граждан, которые прибывают в это учреждение. Администрация города обещает рассмотреть этот вопрос, оказать содействие. Подобные выездные совещания правительства запланированы по всем муниципалитетам. На месте легче разобраться, какие проблемы в том или ином населенном пункте. Заместитель председателя правительства Хусен Зурабов отвечает за социальный блок, курирует Министерство труда и социальной защиты, здравоохранения и образования. Представители этих ведомств периодически собираются за одним столом. На этот раз рассматриваются вопросы жителей Магаса. Так, к примеру, здесь озвучили вопрос о том, что скорая помощь в столицу зачастую едет совсем не скоро. Время доезда скорой от 20 до 40 минут – это норматив российский. Вот это нам и нужно было. Но он доезжает, скорая доезжает. Да, они говорят, 30-40 минут мы ждем скорую. Такие мероприятия, как обратная связь. Жители обращаются в администрацию города, а далее вопросы поднимаются на подобных встречах. Идея проведения выездных совещаний принадлежит главе региона. По мнению Юнусбека Евкурова, необходимо также проводить мониторинг качества оказываемых социальных услуг, изучать проблемы населения и оперативно на них реагировать. В зале также поднимают нашумевшие этим летом вопросы зачисления детей в школы столицы. Зампред подчеркивает, что нужно сделать все, чтобы история не повторилась. Здесь очень много людей, которые обращаются по приему в школу, но при этом они не прописаны.
не прописаны, потому что дом еще не сдан в эксплуатацию, но они там уже живут, факт проживания у них есть, они требуют, чтобы мы их приняли, а у нас нет никакого документа о том, кроме их факта проживания, о том, что они жители города Магази. Вот сейчас вот эта проблема опять встанет. Прием начнется, они будут говорить о факте проживания, а никакого документа у них нет. Вот если дом не сдан, почему... Хорошо, вы тогда составите несколько списков. Тот, кто имеет все законные документы, второй список, который вот этот вы говорите, временно, вот это как в резерв пойдет. Но их потом сначала зачислить тех, кто действительно и прописан, и проживает, и все у него на свете есть. Руководитель реабилитационного центра рассказал об открытии у них еще одного направления – ипотерапия. Процедура помогает поставить на ноги детей с ДЦП. Сейчас общая задача правительства и города – найти место для содержания лошадей. Межведомственное взаимодействие помогает решать подобные проблемы и не только. Это очень полезно в том плане, что качество работы этих учреждений в результате должно улучшиться. Земельные и налоговые вопросы, диспансеризация детского населения, а также качество образования. Вот неполный список обозначенных тем, для решения которых необходимо время. Зарема Ивлоева, Хаваш Гойгов, Новости 24. Сегодня в ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками правоохранительных органов задержан 38-летний житель Назрани Магомед Хамзатович Хазбиев, который с января 2015-го находился в международном розыске. Он обвиняется в незаконном обороте огнестрельного боевого оружия и самодельных взрывных устройств, а также подозревается в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 319 Уголовного кодекса Российской Федерации «Оскорбление представителя власти». Судом республики в отношении задержанного избрана мера пресечения заключения под стражу. Государственный музей истории ГУЛАГа и фонд памяти в рамках межрегионального сотрудничества с мемориальным комплексом жертвам репрессий собирает уникальный архив интервью. Сотрудники музея проводят съемки с жителями Ингушетии, пережившими депортацию 1944 года. Сегодня они встретились со свидетелями эпохи и журналистами. Уникальный архив видеовоспоминаний, объединенных одной такой тяжелой темой для ингушей. Одна история, описывающая судьбу целого народа. Очевидцы вновь пропускают через себя всю боль пережитых 13 лет на чужбине. С народным писателем Исой Кадзоевым, который не раз описывал депортацию в своих книгах, съемочная группа музея истории ГУЛАГа уже успела побеседовать. На съемки ушло 2 дня. Писателю во время ссылки в Среднюю Азию было всего 6 лет, но он помнит все в мельчайших подробностях. خليت عاد آخر تبي سنة تقايت جراد شيل يريوخ ناخ تقايت جراد شيل يريوخ ناخ تبوس تسجش تقون خليلر تم خن تبين ورز دا شيل شمخ شكول سلين همخوش جواري تحوس متحوس لجديلي مداغ دولي غور دي الدش دود دش يا حاج مسنح ازديحون Практически весь январь сотрудники Музея истории ГУЛАГа и Фонда памяти будут записывать интервью с жителями Ингушетии, которые пережили депортацию. Для создания обширной базы видеовоспоминаний по регионам России и зарубежья музеем были разработаны методические рекомендации по самостоятельной видеосъемке. Все проходит в рамках проекта «Мой ГУЛАГ». Сейчас музей стремится расширить географию, поскольку репрессированных было много по всей стране. Также мы снимали интервью с людьми, которые были депортированы, поскольку ингушский народ пострадал от репрессий таким образом, что вместе с чеченцами и другими народами Кавказа были отправлены в депортацию. Сейчас мы в сотрудничестве с вашим местным музеем решили записать серию интервью с очевидцами депортации. Очевидцев тех событий с каждым годом все меньше, поэтому зафиксировать рассказы на видео крайне важная и актуальная задача. И в деле сохранения памяти того периода важен каждый человек, кто знает об этом не понаслышке, считают сотрудники мемориального комплекса жертвам репрессий. Дорога каждая минута, бесценно любое воспоминание. Старались подбирать таких людей, которые могут более подробно и изложить свои мысли.
и раскрыть вот все свои чувства, переживания, все, что они пережили там. А вообще наш проект нацелен на то, чтобы записать как можно больше людей. Неважно, какие они, на каком языке они говорят. Главное, чтобы они все это сами видели, прожили, прочувствовали и могли рассказать. Мемориальный комплекс жертвам репрессий в Ингушетии также проводит работу по сбору воспоминаний и запустил проект «Я очевидец». В рамках его уже выпущен печатный сборник. Планируется создание киностудии для записи видеоинтервью с людьми, пережившими депортацию. Тем не менее, мы собираем пока материал. У нас видео, аудио и даже просто письменные интервью. И вообще мы призываем всех, кто может подключиться. Вы можете просто записать своих родственников, знакомых, соседей и подключиться к нашему проекту и прислать нам свои материалы. Сотрудники студии визуальной антропологии Музея истории ГУЛАГа уже записали более 100 интервью. В Ингушетии они уже успели побеседовать с 6 очевидцами. Планируется охватить около 15 свидетелей тех лет. Полученные материалы лягут в основу документальных фильмов, которые затем станут частью экспозиции музея и передвижных выставок. Их разместят в интернете и покажут в кинотеатрах. Лейла Гайсанова, Магомед Урусханов. Новости 24. Ингушетия вошла в рейтинг регионов России с чистой водой. Также в этом списке Санкт-Петербург, Мордовия, Адыгея и Алтай. Результаты многочисленных экспертиз показали, что питьевая вода в республике отвечает всем государственным стандартам. Для достижения этих результатов в республике проведена огромная работа. От строительства водопроводных сетей и водозаборов до тотального контроля за водой в специализированных лабораториях. Рина Тичоева лично убедилась в качестве ингушской воды. Я обжигаю кран для того, чтобы был достоверный анализ. Такая процедура работниками станции гигиены и эпидемиологии проводится каждый раз до того, как взять воду на анализ. И не случайно лишние бактерии не должны попадать в бутылки. Они могут просто помешать, как говорят специалисты, поставить правильный диагноз. Кстати, бутылки, в которые набирают воду, тоже непростые. Они заранее обработаны. В первую очередь я всегда отбираю на химанализ, потому что химанализ можно отбирать и в пластмассовых бутылках, и в таких бутылках. Чтобы не касалось пробки. Вот так вот. А далее все строго по системе. Набранную воду подвергают анализу, перенося из кабинета в кабинет. Техническое оснащение в лаборатории позволяет определить качество питьевой воды. Для того, чтобы проверить качество воды, здесь работают 2 лаборатории – санитарно-гигиеническая и микробиологическая. Каждая из них выполняет свои определенные функции. Если в одной лаборатории проверяют состав, в другой определяют наличие в воде бактерий и загрязнения. Сюда попадают пробы практически со всех уголков республики. В лабораториях проводят мониторинг воды из 47 населенных пунктов. Особое внимание уделяют социальным объектам, дошкольным учреждениям, школам и больницам. Врачи, химики и лаборанты Центра гигиены и эпидемиологии выясняют умеренное содержание микроэлементов, химический состав, жесткость, тяжелые металлы и прочие элементы. Говоря о качестве воды в республике, здесь отвечают, что она соответствует госстандарту. И по химическим показателям, и по микробиологическим показателям. Если вы не уверены в качестве воды, которую вы добираете из-под крана, ее можно отправить в лабораторию на анализ. Часто качество воды зависит от проложенных коммуникаций. За благополучием потребителей стоит Роспотребнадзор, сотрудники которого проводят надзорные мероприятия, следят за качеством воды. Принимаем мы участие в разработке региональных программ, в проведении каких-то мероприятий, которые направлены на реконструкцию системы водоснабжения, на улучшение качества питьевой воды, на строительство новых скважин, новых водозаборов, на прокладку сетей. В республике делается очень много для того, чтобы качество питьевой воды стало лучше. И об этом свидетельствуют и результаты лабораторных исследований. В частности, вот и по санитарно-химическим, по микробиологическим показателям. В целом по республике у нас качество воды за последние несколько лет улучшилось практически на 10-12%. То есть цифры говорят сами за себя. Все это благодаря введенным в эксплуатацию в сельских поселениях Кантышева, Далакова нового водозабора, который подает воду в Малгобецкий район. До недавнего времени там часто возникали проблемы с водой, но благодаря введенным в строй в прошлом году 9 скважинам по линии Роснефти качество воды в регионе значительно улучшилось. На сегодняшний день работают в штатном режиме. Был проведен лабораторный анализ, пробы воды были взяты, были отправлены в наши соседние республики, чтобы
проверить качество, которое проверяется. И они подтвердили все как хорошо, но отлично. Словом, пить можно, да и нужно, тем более, что вода необходима для здоровья человека, а работа по нормализации качества воды в республике еще продолжается. Лина Сычоева, Адам Далаков, Новости 24. Численность штата госавтоинспекции будет сокращена на 10 тысяч единиц. Соответствующий указ подписан президентом 31 декабря. Сокращаются должности сотрудников полиции в подразделениях ГИБДД, ДПС, за исключением должностей, предназначенных для совершения регистрационных действий, а также проведения экзаменов на право управления транспортными средствами и выдачи водительских удостоверений. Также организационно-штатные мероприятия проводятся главами территориальных органов МВД на региональном уровне и в первую очередь коснутся неукомплектованных должностей. Сегодня отмечается День заповедников и национальных парков. Его учредили в 1997 году. В нашей стране этот праздник, можно сказать, национальный. Общая площадь заповедников в России сравнима с площадью Финляндии. В Ингушетии природная зона заповедник Эрзи. Это не просто охраняемая территория, но и еще достояние народа. Репортаж Светланы Томовой. Все природное многообразие заповедника Эрзи располагается на 36 тысячах гектарах земли. Природоохранная зона – дом для более 200 различных животных, многих редких и исчезающих растений, а их около 1000 видов, которые находятся под охраной природного заповедника. Он создан в 2000 году, почти 18 лет назад. Столько же времени работает здесь и Мадина Баркинхоева, занимаясь просветительской работой. Отмечает, что именно за последние несколько лет им пришлось как никогда изрядно потрудиться, чтобы сохранить чистоту горного края. Был установлен шлагбаум, и поэтому фиксируют тех, кто заезжает, кто уезжает. Их заранее предупреждает, как на территории заповедника можно себя вести и как себя вести нельзя. Участковый инспектор заповедника Магомед Евкуров спешит показать коллеге очередную диковинную птицу. Эти люди круглосуточно и даже в праздники дежурят здесь, защищая природную зону от браконьеров и непредвиденных случаев. Зоркий глаз и бинокль помогают высмотреть даже серны, которые обитают высоко в горах. В работе инспекторов бывает всякое. К примеру, однажды Магомед помогал спасать яка, который пострадал от нападения волка. Як хайваля чата берзулозия шбохмот яртик жоо лаги анд яр зулур шаварса бер ветернар цар оохно ослдеш халат халми жоо ақ мажиш уздятым лечитте ма хамат я ходирзита даяга дикки ваққан Многие из редких и исчезающих растений и животных, обитающие в Джейрахском районе, занесены в Красную книгу Ингушетии, которая периодически переиздается. В ингушском ореоле обитания больше не водятся леопарды, переднеазиатские, барсы и норка европейская. Ее здесь видели в последний раз в 2008 году. Эта птица тоже исчезающий вид, белоголовый сип. Ее увидеть также большая удача. Природный заповедник Эрзи Джейрахского района периодически пополняется новыми обитателями, способными к адаптации в горных районах. К примеру, в 2014-м сюда привезены яки из Центральной Азии и Кыргызстана. Летом они питаются растительностью, а зимой сотрудники заповедника подкармливают их солью и сеном. Территорию заповедника в последнее время посещает все больше туристов, и без происшествий тут не обходится. Хотя есть ряд правил, которые следует соблюдать. Всегда найдется тот, кто захочет их нарушить. На этот случай здесь круглосуточно работает дежурный отряд спасателей. Были случаи, люди вот там забираются на какие-то башни, под там настроение, они не знаю, как-то могут там забраться, слезть не могут. Снимали людей. Полностью там подготовка у нас у каждого, и поэтому ребята работают. В Ингушетии действует также еще один заповедник – Джейрахско-Асинский историко-архитектурный музей. Его направление немного другое, он занимается сохранением башен. Сами же сотрудники заповедного дела говорят, что охраняет природу не для самой природы, а в первую очередь для человека. Но так получается, что беречь ее чаще всего приходится от него же.
Заповедники являются гарантами жизни на земле. Они являются как бы островками того, что значит, на земле все-таки должны сохраняться вот такие вот территории, где человек мог бы все-таки прийти и получить эмоциональное удовольствие. Все, кому не безразлично сохранение природы, сегодня отмечают День заповедников и национальных парков. Их создание – единственный способ уберечь от гибели хотя бы небольшую часть дикой природы и животного мира. Светлана Томова, Залина Могушкова. Новости 24. Свежий взгляд на развитие экономики в регионе. 15 января региональное министерство экономики по поручению главы Ингушетии планирует провести конференцию «Экономика Ингушетии. Успехи, проблемы и дальнейшее развитие». Программа конференции расписана на весь день и будет состоять из 3 рабочих секций. Механизмы стимулирования развития экономики, инвестиций и проблемы модернизации, инновационная деятельность и меры развития структуры. Основная задача конференции – разработка свежих идей. Каждый, кто переживает за развитие экономики, каждый, кто считает, что он может что-то новое привнести, что-то новое подсказать нам, как дальше развиваться, как лучше развиваться экономике республики, они могут принять участие, высказать свое мнение. Это не будет конференция в форме, к примеру, отчетов и так далее. Это диалог с нашей молодежью. Мы хотим услышать их мнение, хотим поделиться своими видениями, своим опытом. И, конечно же, выработать определенные решения по итогам конференции, принять эти решения, принять определенный документ и уже дальше двигаться в этом направлении. Принять участие могут не только приглашенные представители молодежи, студенчества и ассоциации молодых предпринимателей, но и любой желающий. Для этого всего лишь нужно уведомить Минэкономразвития, чтобы ваше имя внесли в списки участников. Опыт обмена мнениями старой гвардии с молодежью будет применяться и дальше. Вот сейчас у нас первая конференция вот такого формата и такого масштаба. Конечно же, я думаю, все-таки правильно будет повторять такую конференцию. Мы увидим результаты этой конференции. И дальше, я думаю, все-таки нужно будет повторять. Да. Нам очень важно услышать именно, что думает в этом направлении наша молодежь. Это, опять же, наше молодежное правительство, это наши молодые предприниматели. Для школьников нового микрорайона Карабулака образование станет доступнее. Там завершается строительство новой школы. Учреждение рассчитано на 540 мест. По проекту здание будет отвечать всем современным требованиям для комфортной учебы. Когда ученики смогут сесть за новые парты, расскажет Мария Мистоева. Огромное здание с несколькими корпусами возвели на окраине Карабулака буквально за несколько месяцев. Но быстрый темп работ никак не сказался на качестве строительства. Цветные окна, красивый фасад. Школа уже готова к открытию. Школа типовая. Здесь, значит, удобства для учащихся предусмотрены, как спортзал, актовый зал, столовая, кухня и компьютерные классы. Большой актовый зал уже готов принять первых учащихся. Сейчас его покрывают свежим слоем краски. В коридорах стоит собранная мебель, столы, стулья, шкафчики. Все, что осталось, расставить по кабинетам и протереть. Мебель всю получили, собрали. Мебель разная, для младших классов цветная, для старших обычная мебель. В принципе, все готово, мебель качественная. Вся техника тоже закуплена. Компьютеры и прочие гаджеты ждут распаковки и установки в пустых кабинетах. А мастера в очередной раз перепроверяют проделанную работу, как, например, Магомед Башир Тимурзиев. Я и моя бригада, мы занимались установкой пластиковых окон и дверей, коридорные двери пластиковые. И, соответственно, мы старались более качественно сделать и установку дверей и окон. И я думаю, у нас это получилось. По словам самих строителей, в школу уже наведывались местные жители, чтобы посмотреть, в каких условиях теперь будут учиться их дети. Здесь соседи очень благодарны за строительство школы, руководству этой республики. И довольны нашей работой многие. Этот район с новостроек, здесь люди живут от центра далековато, и детей водят в школу
за несколько километров центр города. Сегодня эта проблема решена здесь. Уже в начале февраля по этим коридорам будут бегать опаздывающие на урок ученики. Как раз сейчас региональный Минобр занимается комплектацией нового штата. Мария Мистоева, Хаваш Гойгов, Новости 24. Региональный этап Всероссийской школьной олимпиады 2018 торжественно открыт в первой гимназии Карабулака. Традиционное интеллектуальное соперничество планируют провести по 24 предметам. Участники, набравшие необходимые баллы, представят Ингушетию на всероссийском уровне и получат привилегии для поступления в вуз. Репортаж Лейлы Гайсановой. Достойная точка уважения в конце любого предложения. Стихи, песни и ингушский танец. На такой веселой ноте проходит торжественное открытие регионального этапа школьной олимпиады. Однако даже это приятное времяпрепровождение никоим образом не ослабляет дух конкуренции и стремление к победе участников интеллектуальной битвы. Каждый из вас является звездочкой нашего образования. И вы это доказали на муниципальном городском этапах Всероссийской предметной олимпиады. В зале все призеры и победители различных этапов Всероссийской олимпиады, школьники со всех образовательных учреждений республики, которые уже отличились и показали свои знания по различным предметам. Будущий выпускник Рамзан Куркиев участвует в олимпиадах с 8 класса. За плечами победы по литературе, истории, географии и права. В этом году я стал участником проектной смены литературно-олимпиадной программы образовательного центра «Сириус» в городе Сочи. Там мы проходили подготовку к Всероссийской олимпиаде школьников. С нами занимались лучшие профессора со всей России, а также составители заданий ЕГЭ по литературе. В общем, вот нам показывали типовые задания Всероссийской олимпиады по литературе, как их можно наиболее как-то грамотно решить. И мы писали пробные туры олимпиады. В общем, вот так нас готовили в образовательном центре. И я надеюсь, что вот эта база, которую я получил в Сириусе, мне поможет на Всероссийской олимпиаде. Чтобы поступить в вуз, не обязательно сдавать ЕГЭ на высокий балл. Есть и другой способ накопить их – стать победителем одной из школьных олимпиад. Об этом как никто знает Ясмина Чапанова, студентка первого курса Московской высшей школы экономики. Девушка признается, еще несколько лет назад взяла эту информацию на заметку. В прошлом году я участвовала в заключительном этапе Всероссийской олимпиады школьников по обществознанию. Этим предметом я уже занималась 3 года, то есть непосредственно в республиканских олимпиадах я по этому предмету участвовала с 9 класса, стала в итоге призером, благодаря чему смогла поступить без экзаменов в университет. В этом году в программе проведения Олимпиады произошли небольшие изменения. Некоторые задания усложнили. Однако это, уверены организаторы, лишь повысит интерес школьников к проверке собственных знаний. У наших ребят очень большие шансы, потому что потенциал есть, интеллект у наших детей развит хорошо. Самое главное, чтобы у них было и стремление участвовать, и упорства хватило победить в региональном этапе и достичь поставленных целей. Они подготовлены, преподаватели у них замечательные, готовили они их в течение буквально года. Старт дан. Школьная олимпиада пройдет сразу по 24 предметам. Заявки на участие в интеллектуальном состязании учащиеся со всех городов и районов республики еще сдают. Их число будет известно уже по итогам конкурса по каждому предмету. Финалисты республиканского тура смогут участвовать в заключительном этапе Всероссийской олимпиады, а имена победителей станут известны уже в марте. Лейла Гайсанова, Магомед Урусханов, Новости 24. На этом наш выпуск завершен. Оставайтесь на канале Ингушетия.